Я рожден 1984 года в городе Харнике Донецкой области Селидовского района. В июне 2014 года был завербован одним из руководителей разведки ДНР для сбора и передачи ему информации о местах дислокации и передвижения войск украинских армий. В связи с тем, что я имею специальную диверсионную и снайперскую подготовку в сентябре 2014 года сотрудники разведки ДНР предложили мне организовать и координировать действия разведывательных диверсионных групп в зоне АТО. Также в моей обязанностью входила отправка диверсионных групп в ЛУ. версии действий. Я 1974 года рождения. 2000, в июне 2014 года в городе Донецке, в районе автовокзала Южный, встретился со своим знакомым, который на данный момент является сотрудником разведки ДНР, который отработал мне задание о сборе информации о передвижении, дислокации военных сил Украины в районе города Горняк, Украинск, поселка Галициновка. Информацию передавал по телефону. 1952 года рождения. Проживайте. Проживаю в село Орловка, Донецкой области, Синовасского района. Когда были завербованы? Завербован был в сентябре 2014 года. Ой, 2014. Кем именно? Как уже выяснилось, это понятно было, что разведкой тренером. Какое задание вы выполняли? С какой целью? сбора и передачи информации о движении и дислокации войск.